Отмечаем лучшее письмо. Сегодня мы отметили письмо от семьи Абатуровых из Кировской области. Я, так, в общем, человек любознательный, могу вам сказать, что Кировская область на 2 часа от нас отстает. И наши утренние передачи там в 8-9 утра в Кировской области идут на 2 часа раньше, в 6-7 утра. И вот семья Абатуровых, судя по письму, они очень внимательно отслеживают нашу программу, все время смотрят. И они обратили внимание на появление в нашей передаче замечательного семейного ансамбля «Журенков». Это действительно талантливые люди. Михаила Журенкова, главу семейства, любители народной музыки знают давно. Он член первой самой золотой десятки гармонистов нашего края. А вот сыновья подросли недавно. И вот теперь великолепный семейный ансамбль. И вот Сергей Абатуров пишет про них. Какое исполнение, какой распев, как проникновенно западает в душу их песни, сколько тепла, доброты вносят своими песнями эти исполнители, а может быть продлевают кому-то жизнь. И дальше продолжает. И это поют молодые люди, молодцы. Всем поклон. Но тут еще очень много интересного написал Сергей Абатуров от имени своей семьи. И мы вас, дорогие друзья, отмечаем, благодарим. Сергей увидел в передаче, я тут посылал одну из своих книг, когда-то я написал много, 1,5 десятка книг о народной музыке, и он там увидел ноты песен. Ну вот я еще один раз, у меня их просто уже практически не осталось, Сергею вышлю эту книгу, пусть изучает, поют, играют, и еще 2 диска, вот этих наших главных диска, «Звездные песни клуба «Гармония» 1 и 2. Здесь 2 двухчасовых концерта лучших, любимых песен нашего клуба «Гармонь». Вы все получите, вам это все понравится. Ну, а сейчас еще раз смотрим и слушаем великолепный семейный ансамбль Журенковых из Усть-Катава. Я ходил по белу свету, знался с умными людьми. Счастье есть, а счастья нету, есть любовь и нет любви. Уж я к ней так и эдак со словами и без слов обломал немало веток, наломал немало дров. Обломал немало веток, наломал немало дров. Вроде глянешь, все в порядке, а выходит ерунда. Уместились на двухрядке все страдания в 2 ряда. Уж я к ней так и эдак со словами и без слов обломал немало веток, наломал немало дров. Обломал немало веток, наломал немало дров. Все бы ты, игрушка, пела переборами звеня, а кому какое дело, что на сердце у меня? Уж я к ней так и эдак со словами и без слов обломал немало веток, наломал немало дров. Обломал немало веток, наломал немало дров. Эй-оп! Ни хозяйки, ни усадьбы, до чего же не везет. У людей сплошные свадьбы, у меня сплошной развод. Уж я к ней так и эдак со словами и без слов обломал немало веток, наломал немало дров. Обломал немало веток, наломал немало дров. Я ходил по белу свету, знался с умными людьми. Счастье есть, а счастья нету, есть любовь и нет любви. Уж я к ней так и эдак со словами и без слов обломал немало веток, наломал немало дров. Обломал немало веток, наломал немало дров. Эй-оп!
Спасибо.